Для кого-то эта информация окажется просто белым шумом, но кого-то эта информация сделает долларовым миллионером. Вы только вдумайтесь в эти цифры. 8 часов 21 минуту в среднем проводит гражданин РФ в интернете каждый день. 8 человек каждую секунду регистрируются в сети интернет. При этом на 14% увеличился CPS рекламы, на 9% увеличился рекламный бюджет, 70 из которых приходится на цифровой мир.